Всем добрый день. Вот это у нас погода. Все. Нате вам, зима пришла. Зима пришла. Ба, да крупа какая. Вообще, представляешь? Морковку зря открыли. Эти деревья. Вон груши зацвели. Ой, вообще. Ой, мало тут коронавирус, теперь еще и непогода. Вот это да. Ой. Я думала, уже прошел, а он еще сильнее стал. Вот так. Ой, вот. Боженька на нас обиделся. Все на нас обиделись. Даже погода. Сколько снега. Во, и на крыше снег лежит. Ой, да, это я смотрю со второго этажа. Ну, кошмар. Вот так, ну вроде унесло тучу. О, черная. В город унесло. Туда на море, даже на крышах снег лежит. Зимой снега не было. А у нас вот здесь, о, какие огурчики. Вот висит огурец. Здесь уже мы снимаем. Вот. Вон еще огурчик висит. Вот он. Подвязал уже. Вот. Так что дома у нас растут. Вон огурец висит. Вот огурец висит. Почему-то много. Некоторые желтеют зародыши. Вот привязал вот так и пущу по всему карнизу. Вот. Здесь вот зародыш. Ну, мы уже тут порядком, наверное, огурцов 6 сняли. Вот так вот. Погодка наша. Ну, сейчас солнышко опять пойдет. Вот прямо тучи. Поймешь. Ой, черная. Да, это все вот циклон к нам пришел. Вот так огурчик. Можно сорвать салатик, тоже сделать. Лук, петрушка, чесночок, все молодое растет. Вот мы. Ну ладно. Вот, закончился. И снег моментально у нас все, щик, он весь растаял. Потому что земля теплая. Но пугал. Там солнышко. Вот у нас как. Ох, зима с летом встречается. Вот алыча цветет, груша тоже распускается. Ну, посмотрим. Солнышко вышло, снег растаял. Ура! Ну, на этом месте.